мясо еще вот такой кусок повесить, блядь. Баранину, блядь. Баран прибыл. Сейчас ебучие уши. Вот, жена, вот так мы тут и работаем. Говорит, мясо принести, сейчас баран будем жарить. Вот так вот. Давай посмотрим, что там получилось. Где? Сейчас надо посмотреть. Сейчас еще снимем. О! А он еще тащит. Ты ее целую хочешь положить? Ложи прям веник. Веник, ебать. В баню. Опа! Куда пойдет? Сейчас попрут дела. Я точно выезжаю. Че? Вот так вот.